15 числа в 15 часов компания взрослых людей отдыхала в районе населенного пункта Любимовка на пляже. Дети находились самостоятельно, без присмотра родителей на матрасе заплыли далеко от берега ветром, порывом ветром матрас перевернула, дети ушли под воду. Один из родителей бросился спасать детей. Его затянуло тоже на середину реки Днепр. Нам удалось спасти этого человека, доставить его на берег. Вчера было привлечено для поисковых работ 30 человек личного состава, 6 единиц техники, плав, средств. Одного ребенка удалось найти, погибшего. Сегодня работы продолжаются на противоположном берегу Днепра. Мы ориентировочно думаем, что течение может прибить тело ребенка на эту сторону. Задействовано дополнительно 49 человек личного состава. Из них 15 водолазов, работает 6 водолазных групп. Работа будет продолжаться до все время, все светлое время суток, пока не будет найден ребенок. Скажите, пожалуйста, в чем сложность поиска? Почему так долго и почему, где нашли тело девочки, да, вот первой девочки, почему так сложно найти тело второй? мы находимся на открытой части Днепра. Здесь течение реки Дне пройдет в одну сторону, а направление ветра в другую. Поэтому тело ребенка могло находиться на территории около от полутора до двух километров по акватории. Чем и осложнены эти работы? Но мы планируем, что здесь именно и найдем этого ребенка до порогов вверх от населенного пункта Старой Кайдаки. Скажите, пожалуйста, можете ли вы сказать какую-то статистику за вот этот вот период, да, как начался купальный и пляжный сезон, сколько уже детских жизней у вас на счету, да, вот таких. И скажите, пожалуйста, еще вот это вот, вот этот случай, в чем причина того, что вот так произошло с детьми? За этот период времени, начиная с мая месяца, у нас затонуло 4 ребенка считает считая этого не ребенка. Это статистика средняя за прошлый год без увеличения. Но, к сожалению, хочу отметить, что родители не уделяют внимания своим детям, отдыхая на природе. Дети брошены сами по себе и зачастую это приводит к таким трагическим случаям. То есть вы считаете, что причина того, что здесь произошло, это невнимание взрослых? Да, это однозначно невнимание взрослых. К сожалению, взрослые не занимаются детьми, когда отдыхают самостоятельно, не обращают на них внимания. И приводит к таким трагическим случаям. Можете, можете сейчас перечислить, какие факторы риска. Вот в данной ситуации отдых на воде, отдых на природе, да, вот маленькие дети, взрослые, факторы риска. Я так понимаю, что вот этот вот матрас, который унесло, он как раз вот был одним из таких факторов. Да? Ну, самое главное, это надо знать и помнить о том, что можно отдыхать только в местах, которые оборудованы, в которые находятся спасатели, в которых находятся медицинские работники, где обследовано дно. Это первый фактор основной. Второй фактор, это, конечно, не оставлять детей без присмотра, не злоупотреблять спиртными напитками. Ну и помнить о том, что жизнь и здоровье одно, и за ним надо беречь. Его надо беречь, за ним надо следить. Скажите, пожалуйста, вот время прибытия, вот в, этой, вот в частности, вот в этой ситуации, когда вызвали спасатели, через сколько прибыли спасатели, да, и вот, что, вот какие средства были задействованы, то есть как спасали, пытались спасать этого ребенка, и вот кто вытащил этого человека? Поступила информация, оперативно прибыли прибыл сюда на место в течение 10 минут, поэтому смогли еще спасти отца, который тоже находился на деревянной доске. Уже У ну, него сил уже его теряли, поэтому мы оперативно были доставлены на берег. Наше наши подразделение расположены здесь рядом, поэтому проблем по проведению этих работ у нас нет. Ситуация находится на контроле губернатора. Присутствует начальник департамента. Здесь его по до, до 20-20-30.